Чекаче, да, да? Дотрагивается до него и текает. Тебе уже 1 годик, ты могла бы себе не бояться таких, ты же большая. Сама взяла, пропылесосила, папе помогла, да. Хочу посмотреть, но с осторожностью, так знаешь. Не тише. Ой. Ну ладно, поехали дальше. Поехали дальше, пылесос. Поехали. Здесь еще не закончили, да?